13 августа мы последним поездом из Донецка приехали в город Киев. Тогда мы еще не знали, что это будет последний поезд. Я не думала искать работу, я планировала вернуться к 1 сентября. А уже ближе к концу августа я поняла, что учебного года там не будет. Я пришла в эту школу. Многие коллеги ко мне подходили с предложением о помощи. Дети каждый день расспрашивали, как у вас в Донецке, как ваш дом. Работа на Донбассос в какой-то степени меня спасла. Мне позвонила моя дочь: "Мама, я сбросила тебе анкету, посмотри, пожалуйста. Донбассос приглашает волонтеров". Ну вот я решила, что хотя бы таким образом буду приближать день возвращения к дому. Мы это Украина.